расстроены, потому что... А что они услышали? Они услышали, как Селки играла на раковине. Они услышали, как Селки играла на раковине, и увидели эти светлячков, которые встречались. Они поняли, что Селки где-то рядом. И вот они вышли, и по их мнению завладели плащом Селки и унесли его к себе. В этот момент Бен, конечно же, не собирался спать в 4 дня. Кому надо спать 4 дня? Вы чего? Кто еще ложится спать 4 дня? И он открыл окно, благо это был первый этаж, и убежал. Сиша с ним. И Сиша пожелал с ним вместе, естественно, когда она без брата. Они пошли вдоль улиц. Бен полагался на свой план, но вдруг налетели 3 этих духа и Сиршу украли. Бен за ними. Они бегут. Бен за ними. Они перебегают дорогу. И в маленькой площади, где был такой небольшой кустарник, они прыг в люк. Бен за ними. Тут он выходит на такую небольшую пещерку. Он прячется за каким-то каменным идолом. Ура, мы спасены! Сейчас Селки споет свою песню. Как же она будет петь без своего плаща? Точно! Вот, готово? Теперь... Это же не ее плащ. Как не ее? А вот так! Человеческое Кто ты? Я брат Сирши. А вы кто такие? Почему вы ее называете Селки? Мы духи. А на Селки, если она споет свою песню, то мы освободимся. Понятно. Нам нужно достать ее плащ. Он спрятан на маяке. Его спрятал мой отец. Значит, нам нужно добраться на маяк. Мама. И тут вдруг прилетели совы. Это были никто иные, как совы. С магией. Быстрее, вставай, Сирша! Бежим! Вдруг сова вытаскивает банку и начинает вытягивать чувства из этих духов. Они почти уже закаменели, но тут Сирша. И сова улетела в панике. Бегите быстрее, не попадайтесь Махе. Если Сирше попадется Махе, она потеряет надежду. Тогда мы все пропали. Совы были готовы вернуться, но они поняли, что Селки убежала и оставила духов в покое. Ну что, споем? Вдвоем. Девочка или женщина Тибеи, которая в каких-то древних временах освобождала духов от чар магии. Рассказывала мама, помните, я вам говорил. И его вот эта маленькая девочка доросла у него на глазах, оказывается, Селки. И вот почему она не может говорить, потому что плаща у нее нет. Тогда они твердо решили добраться до дома. У Бена был план, о котором ничего не было понятно, потому что они были в городе в первый раз. Попробуйте составить план, и потом по нему выйти из города. Очень сложно. Но они попытались выйти. Они все-таки вышли из города на автобус. Сирша, мы не заблудились. Просто в одном месте свернули не туда. Или чуть-чуть пораньше. Сейчас вернемся? Сейчас вернемся? Пойдем сюда. Быстро! Кусты зашевелились. Дети спрятались. Только не мама. Они спрятались. Он сорвался. Они хоть оставили его на маяке, но он сорвался с поводка и прибежал за ними. Через там полстраны, полстраны, конечно, ну, там на полдороги он их нашел. Но если он их нашел, Если ему надо что-то, значит мы можем вернуться домой.
Как? Домой! Он прицепил его и дал команду домой. И Ку развернулся и побежал домой. И они побежали домой. Они бежали долго. Они бежали и лес, и поле они перебежали. Бен очень быстро бежал. Но для Сиши это было не так просто. Занавес, занавес. Тише, тише. Боже, как же я сесть Тише, вышла на секундочку. Через некоторое время вернулась с листочком. Спасибо, Сиша, что нашла листики в шляпе. Это намного лучше. Сиша, не подходи к колодцу. О! Я нарисовал это святилище. Сиша, не ясно? Она увидела, а Сирша же увидела, что когда она сыграла, что светлячки как раз в колодец, и она туда же за ними, сразу, не раздумывая. Ну, Батя за ней прыгнул, и он был привязан поводком к Бену, и он тоже вынужден был бултыхнуться в колодец. Он бултыхался в колодце. Бултыхаясь в колодце, он чуть не захлебнулся, но наконец он смог оторвать этот поводок несчастный от пояса. Прикрепляется на пояс лобки такие, не знаю, как... Карабинчиком. Да. Он оторвал этот поводок и каким-то образом выплыл наверх, но уже не в святилище, не в колодце, а в какой-то пещере. Он не знал, где он. Ни Ку, ни Сирши, кого. Там лодки какие-то плавают такие странные. Он забрался на одну из них, плюхнулся без сил, даже потерял чувство на некоторое время. Вернее, Сиша прыгнул в колодец. Вот они, вот я тут. А ты вообще кто? А, да, все это растет из меня. Лики, шибанаки. Кто, я? Я? А, да, я великий Шибанаки. А это правда, что про тебя говорят, то, что ты все забиваешь через 2 секунды? Я помню столько всего, что это начинается бывать. Что произошло только что. Помоги мне найти селфи. Где он? Я не знаю. Ой, с ней большая беда. Она попала к Махе. Как к Махе? Так, вот, держи. Эту бороду. Не выпускай, она доведет тебя к Махе. Спасибо! И не забудь самое главное. Что самое главное? Ты что? Спасибо, до свидания! А, кто здесь? Кто? Пока! Она вошла в море, и когда ее муж подбежал к ней и закричал: «Бруно!», она опять говорит: «Простите меня!». И тут ее накрывает волна, а на берег выносит только сверток в белом младенце Сирши. Это означало только то, что мама была такой же селфи, как и Сирша. И что, видимо, она пыталась защитить Сиршу, но никто не знал. И вот когда он все это увидел, вдруг вот этот тупик как будто разошелся, и он вышел на поляну. На поляну среди болота сидели совы, а в центре поляны на возвышенности стояла избушка. Явно вы знаете кого. Бен подходит к этой избушке, а вот там... Я смогу! Я смогу! Я смогу! А! Эмоции
Эти чувства, они очень губительны. Это губительные страсти. Что-то я тоже начинаю волноваться из-за тебя. У меня есть волшебные банки, и я давно приспособилась использовать их так, чтобы они вытягивали. Не страдаешь от этого? Я могу тебе помочь. Давай. Отдавай сюда свои чувства. И вдруг послышался, она уже почти вытянула из нее все чувства. Это только вредит! Уйди! И она прыгнула в соседнюю комнату, а там сидела Сирша и Ку. Вот! Подопри дверь! Тише! Бен, мой мальчик. Бен, мой мальчик, открой дверь. Открой дверь, мой мальчик, Бен. Пожалуйста, сыграй на ладно, пожалуйста. Но Сирша как Бен, будто была без сил. открой Она попыталась, но у нее ничего не вышло, звук не шел. Давай, пожалуйста. Бен, Тогда Бен сказал, Бен. что у него, на самом деле, он все понял, что у него никогда не было более близкого человека, чем Сирша. Он всегда понимал, он сейчас только понял, насколько Сирша всегда его любила самого. И вот тогда Сирша... Бен, мой мальчик, От этого звука все банки, которые были в комнате, они начинали вдруг дребезжать. И вдруг они начали лопаться одна за другой. А это были не что иное, как все чувства Махи, которые она высасывала из себя все эти годы. И все эти чувства начали влетать ей в рот. Она начала испытывать то радость, то горе, то злость, то гнев. И тут все чувства переполнили ее и слились в одно человеческое чувство, из которого состоит человек. Она вдруг стала тем самым человеком, той самой любящей матерью, которая была когда-то, и которой она так боялась быть, потому что это очень больно было потерять ей сына. Мой сын, мой сын. Пожалуйста. Мы тебя не обидим, просто помоги нам. Конечно, конечно. Дайте мне сюда. Помогите мне, пожалуйста. Я вам помогу. Я вам обязательно помогу. Что же сделать? Я вам дам 2 прекрасных духов, которые донесут вас быстрее света. Умные собаки, которые вселяются Видите? в Ку. Удачи И Ку начинает лететь над полями, над лесами. Он летит над всеми городами быстрее ветра. А до заката-то солнца остается совсем немного. Шимонахи в свое время сказала, что Селки настолько сейчас слаба, что если ей не помочь найти плащ до заката солнца, то она может погибнуть. Именно из-за этого она испытывала слабость. Именно из-за этого она по-прежнему не может даже встать. Папа! Бен? Что ты здесь делаешь? Где плащ Сирши? Где Сирша? Где плащ Сирши? Скажи мне, пожалуйста, сначала. Скажи мне, где Сирша? Она тут наверху. Сирша, что с тобой? Неплохо. Где плащ Селки? Отстань от меня, Бен. Ей нужно в больницу.
Где плащ Кирши? Они вышли из маяка. Они вышли из маяка. И вышли к морю, которое мы сейчас для вас сделаем. Надо понимать, что отец совсем не ожидал. Понимаете, что он не думал, что дети спокойно бабушки. А тут прибегает Бен и говорит: папа, дай плащ Селки, Сирше плохо. Нормально. Сирше? Плохо? Где Сирша? Вот, он говорит: да как ты не понимаешь, нужен плащ Селки, чтобы она спела песню и душу всех освободила. Бен, ты же Бен, садись в лодку. Я не деду, пока ты не скажешь, где плащ Кирши? Садись в лодку, Бен. Где плащ Кирши? Я его утопил. Он там, где ему подобает быть. Садись в лодку. Бен был обескуражен. Что же теперь делать? Если плащ в море, Бен никогда не сможет в море зайти. То есть все, надежда потеряна. Они плывут по морю, волны бушуют. Но тут Бен увидел, что вот эти самые светлячки, которые все время показывали им дорогу, якобы, о которых Сирша говорила, они уходят прямо в море, прямо вглубь. Я смогу. Я смогу. Я смогу. Я смогу. Куда? Баба! Тут Бен ныряет прямо под воду, высыпает плащом, волнами, на поверхности моря вообще никак, некоторое время вообще ничего нет. Скрылись под пучиной, выплывут неизвестно. Бен камнем на дно. Отец пытается его как-то спасти, но как он может его спасти, если он камнем на дно? Что-то произошло там на поверхности, и вдруг на поверхности появляется Бен, его за шкирку отец втаскивает в лодку, сам каким-то образом чудом хватается за край лодки, отдышивает, чтобы воздуха только-только хватило, но вместе с ним у них плащ Селки. Плащ Селки, они каким-то образом умудрились его достать. Но уже ни Бен не в силах, Бен без чувств, отец не понимает, что происходит. И только Ку надел на Сиршу этот плащ. Бен смотрит на Сиршу, но ничего не происходит. Единственное, что произошло, это Сирша сказала... Говоришь? Тут вдруг налетел ветер и лодку перевернуло, всех накрыло, всех накрыло волной, накрыло, волны, там волны, и тут выныривает. Первым выныривает отец. Он умеет плавать, он выныривает. Но он держится на поверхности и не понимает, где же Бен. Бен наверняка камнем уже ушел ко дну. Вторым выныривает Ку. Ку выныривает, он тоже умеет плавать. Ку выныривает. Вы на поверхности моря еще покажете. Вы на берег, вы на поверхности моря. Вы посередине между маяком. И тут выныривает Сирша, но в образе тюленя. Она выныривает вместе с Беном на плечах. Сирша выныривает вместе с Беном на плечах и несет его, в виде тюленя, она несет его к берегу, к самому берегу, на берег скалы. Скалы, которая была как раз скалой Аквира. Только они отдышались, они смотрят на Сиршу, которой ничего не становится лучше. Она опять человек. И у нее побелели все волосы, посидели волосы у Сирши. Она настолько слаба, что она ничего не может. Сирша, давай строить свою песню. Давай, вместе. Никогда не получалось, но он пытается изо всех сил. Он понимает, что его попытка тщетная, и он совсем теряет надежду. И тут...
Сирша начинает петь свою песню. И вдруг она превращается в светящуюся селки, которая взмывает, воздух немножко парит над поверхностью. И лучи света во все стороны от нее расходятся. Они расходятся по всему свету. Они расходятся через горы, через леса и доходят до всех духов. И на ее песню начинают слетаться все духи со всех сторон. Песня приобретает совсем другое звучание. Все духи, и даже Великая Маха прилетела сюда, на своем большина тоже песни селки. Они все садятся в круг, в центр входят селки, и продолжает петь свою песню, освобождая их всех. Вдруг из волн выходит мама селки, мама Сирша. Она берет ее, и они собираются. Мама! Это все, что у нас есть. Сирша, сегодня такие, как мы, должны уйти. Но ты наполовину человек, ты можешь остаться. Знай, что больше наши миры никогда не пересекутся. Ты остаешься? Хорошо. Сирша забрала мне плащ. И Сирша постепенно возвращается. Но мама уходит. Мама! Бен, помни меня в своих историях. Я всегда буду рядом с тобой. Но вот они понимают, что это и есть тот самый дух, который всегда был и который должен уйти. Но зато Сирша, которая является воплощением этого волшебства, этого духа, она остается. И этого к ним возвращается и бабушка, которая тоже, подобно Махе, понимает, что ей никуда не надо уезжать отсюда. Она поселилась рядом с ними на маяке. Она тоже скрывается жизнь. Она полюбила собаку Ку, которую она терпеть не могла. И они стали вместе жить долго и счастливо. Ура! Браво! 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 Молодцы! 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 It's around the center us. It's a wicked center us. It's a hero center her. It's around the center tomato grow.